Здравствуйте! В этом видео будет произведена замена правой подушки двигателя на автомобиле Nissan Maxima в кузове А33. Начну с предыстории. Все началось из того, что при покупке БУ автомобиля, еще особо не передвигаясь на нем, были заменены два передние амортизатора и пружины. Так как правая пружина была лопнувшая, при замене и по дальшей езде со стороны пассажира были слышны глухие неприятные удары при средней динамике езды на небольших кочках или ухабистой дороге. При медленной езде ничего не ощущалось. Сначала грешилось на плохое срабатывание правого амортизатора и жесткость новых пружин. То есть амортизатор не успевал срабатывать и был слышен стук при резком ударе в переднюю подвеску, даже не попадая в ямы, а просто на неровной дороге. Поездив некоторое время, ничего не изменилось, но проверив правую подушку двигателя с помощью монтировки, аккуратно зацепившись за болт кронштейна бачка ГУРа и нажав сверху подушки, был ощутим стук. Сев в салон, был слышен такой же достающий глухой стук. Эта подушка просела скорее всего из-за того, что на автомобиле долго ездили с лопнувшей правой пружиной, поэтому из-за жесткости обломанной пружины износ ускорился. Визуально заметить неисправность практически невозможно. Обзор перекрывают две резиновые демпферирующие проставки по сторонам подушки. Только при снятии стали видны многочисленные трещины на сайлентблоке. Для полной диагностики этой неисправности в нижнюю пустую полость сайлентблока подушки очень плотно поместил кусок резины, закрепив ее хомутом, чтобы не выпало к ремню навесного оборудования. Так я зажал сайлентблок, и двигатель теперь стал намного меньше раскачиваться, и удары практически исчезли. Покупать эту правую подушку двигателя желательно оригинальную. Она не такая дорогая, как нижние, так называемые активные подушки, потому что состоит просто из резины и служить будет долго. Еще советую проверить и другие подушки, так как вес двигателя и манера езды распределяется на все 4 подушки. Выход из строя одной может, но не всегда, потянуть к неисправности и другие. Наведу пример. Через недолгий промежуток времени дошли руки к капитальному ремонту двигателя. И вот противоположная подушка КПП тоже изрядно потрепанная. Итак, для снятия подушки вам не понадобится подъемник или яма. Даже не нужно приподнимать двигатель, так как он будет держаться еще на 3 подушках. 2 продольными снизу и одной для поперечной устойчивости двигателя и КПП в частности. Сначала рекомендую сорвать основной болт, который крепит подушку к проушине кузова. Гайка не приварена к подушке, и к ней сложно добираться, поэтому для большего удобства можно отсоединить бачок ГУРа и его кронштейн, и будет немного свободней. Дальше можем смело откручивать верхний кронштейн подушки. Он прикручен одним болтом к ее верху и 2 к плите двигателя. Остается болт и гайка сверху и 1 гайка снизу под кронштейном двигателя. И конечно же длинный болт с оси сайлентблока подушки. Не забываем поставить резиновые демпферы в виде шайб, сняв их со старой подушки. Они тоже играют важную роль. С ними сайлентблок будет дольше ходить, так как он имеет свойство расплескиваться. В верхней части очень похоже, что сайлентблок частично пустотелый внутри, и в нем просто находится воздух. Эти же резиновые диски сдерживают сайлентблок при перегрузках на него. На этом, пожалуй, и закончим это видео. Кому помог, ставим лайк и подписываемся. Буду записывать еще новые видосы. А также комментируйте. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч.